Ребят, всем привет! На ютубах очень много вижу видео, типа двигатель стучит, что-то тарахтит, а страшно ли, что сцепление там тарахтит и что с ним будет. Сейчас хочу немного разъяснить, пояснить. В Ладе Весте стоит сцепление Валио. Вот, идиотское сцепление. Оно реально тарахтит. Вот даже сейчас у нас... Сейчас я вам продемонстрирую это. Смотрите, я на своей машине уже проехал вот почти... Сейчас вот на улице 2 градуса. Я проехал почти 60 тысяч. О, нифига, 59, 3 восьмерки, да. Вот, почти 60 тысяч километров я проехал на своей машине. У меня тарахтело это сцепление с новья, ничего от этого не поменялось, то есть не сломалось, ничего, и ничего не будет. Я могу проехать там 200 тысяч, пока я не сотру это сцепление, и его нужно будет менять. Вот, то есть, ребят, не паникуйте, не бойтесь, да, это неприятно, это реально неприятно, это реальный косяк Лады Весты, АвтоВАЗа там или еще чего-то там, не суть. Вот, завожу. Машину я не грел, холодная. Вот смотрите, включаю по максимуму все потребители. Что еще надо включить? Пока не тарахтит что-то. Сейчас, может, мафон включу. 2 подогрева. Ладно, сейчас я поставлю, ребят, на паузу, и как затарахтит, я продемонстрирую вам. Вот, в общем, сама проблема ясна. Там эти пружины демпферные на диске сцепления тарахтят, а также я смотрел обзоры, где видно, что серединка, она, то есть сама середина втулка металлическая, потом идет пластиковая проставка, и потом сам диск, вокруг металлический, то есть от втулки до основания диска, до самого диска еще стоит пластиковая вставочка какая-то. Вот. Непонятно, вот с какой целью она там реально стоит. Ну, почему нельзя было все из металла сделать, и пружины просто, на один виток, наверное, больше их надо было сделать, чтобы, ничего такого не случалось, не суть. Проблема есть, она ясна. С этим сделать можно только сцепление поменять, и все будет хорошо, кстати говоря. Вот, сейчас послушаем. Нет, сейчас вот тишина, хотел сказать, к сожалению, сейчас тишина. Ну, слава богу, что хоть сейчас тишина. Вот у меня и дальний включен, и ближний. То есть, особенно, когда вот мы нагрузку даем, тогда появляется этот стук. Сейчас. Я думаю, он все равно сейчас появится, мы его дождемся. Я его продемонстрирую. Просто многие еще... Некоторые знают, что это диск сцепления, но, грубо говоря, боятся, что это приведет там к поломке, да? А некоторые даже не знают, что это диск сцепления, и боятся, грубо говоря, что что-то случится с машиной. Вот. С машиной, ребят, ничего не случится. Да, это проблема, это плохо. Это неприятно больше, чем плохо. И плохо, наверное. Вон, машине 45 лет. Там ничего не тарахтит, не трещит, там все нормально. Вот. Ладно, сейчас ждем этот звук, ребят, и я продемонстрирую его. И чтобы, вас не мучить тут ожиданиями, поставлю на паузу. Ага, ребят, вот появился. Вот. Слышите? Вот. И стук, и треск идет. Очень неприятно. Особенно, когда не знаешь, в чем дело, страшно неприятно. Вообще отвратительно. Не знаю, почему, допустим, если в первых партиях это было, нельзя было поставить другой диск какой-нибудь
По-моему, даже какой-то дешевый еще есть. Крафтовский диск, по-моему, он еще дешевле, чем Валио. И он ни хера так не тарахтит. Вот, слышите? Вот, я езжу с этим уже 60 тысяч. Когда узнал, что это не приводит к поломке. Вообще, как бы, все проблемы и косячки Весты, которые не приводят к поломке, меня как бы не вызывают никаких там опасений там, или неприязни, или еще что-то там. Вот. Вот он, слышите? Похоже, как ремень типа трется там или еще что-то, но это диск, это именно звук диска сцепления. И да, кстати, сейчас это еще так, почему-то, не сильно слышно, обычно погромче. И даже если вот здесь прислушаться, то кажется, что и здесь стучит. В районе ремня. Но звук этот издается отсюда, именно из коробки сцепления. Если выжать сцепление, то ничего этого не будет. Вот, тарахтит сейчас. Сейчас я помощника позову. Он выжмет сцепление. Вот, смотрите, кажется, что стук и здесь. Как мне многие даже говорили. Типа, мне одному кажется, что у него типа поршневая стучит, или типа нет. Нет, поршневая не стучит. Стучит диск сцепления. Вот, ребят, смотрите. Вот, слышите? Кажется, что вот здесь прям стучит. Нажимай! Оп. Отпускай! Сейчас, вот, появился, вот, кажется, вот, с левой, кажется, с правой стороны, прям где ремни, вот, все вот это стучит. Вот, слушайте, вот, прям близко. Нажимай! Все, он нажал, стук пропал. То есть никакие поршня, ничего тут не гремит, не стучит, стучит именно диск сцепления. Отпускай! Вот, все, он затарахтел. Не приводит к поломке, да, неприятно. Это сейчас еще плюс 2, поэтому, наверное, такой, не сильно выраженный звук. О, полетел. Все, поршневая стучит, блин. Жесть вообще. Нажимай. О, все, пропал. Короче, ребят, чтобы поршневая не стучала, вон, сажайте мальчишку, он вам сцепление нажимает, и все, у вас поршневая вообще нормализуется, стабилизируется. Вот, и все будет в порядке. Надеюсь, что многие успокоятся, не будут переживать за данную проблему. Потому что, да, на самом деле неприятно. Я немножечко человек технически подкованный, да. И когда... Все, можешь отпускать. Вот, я немножко подкованный. Немножко, да. И когда я первый раз это услышал, реально было очень неприятно. Вот опять мы слышим, да, я даже испугался, думаю, блин, вот херня, нажал сцепление, все пропало, я уже успокоился, и потом почитал, вот, как оказалось, это диск сцепления, который так и будет тарахтеть, и многие на этом диске сцепления знаю, что уже отъездили и по 150, и по 200 тысяч. Да, ребят, на родном диске сцепления можно отъездить столько тысяч километров. Я на Mitsubishi Lancer 9, у меня до этого он был, проехал 380 тысяч на родном сцеплении. И поменяли его в 365, вернее, да, 365 на родном сцеплении. И поменяли его только из-за того, что там развалился выжимной подшипник. Поменяли и сцепление тоже, что туда лезть 2 раза. Но когда сцепление снимали, оно было еще... то есть мне мастер сказал, что, не прямо оно у тебя прям хорошее, но оно еще вполне рабочее, и ты мог бы продолжать на нем еще ездить. Вот, так и здесь. Да, неприятно. Кого реально это напрягает, и кто готов вложить там немножечко денег, ребят, пожалуйста, покупайте сцепление, по-моему, Сакс хорошее. Вот. Я думаю, по поводу сцепления можно в интернете кучу информации найти. Вроде бы Сакс хорошее сцепление, которое выжимается мягко, хорошо работает, не трещит, и, то есть, и стоит вменяемых денег. Вот, а также... вот это сцепление Валио дебильное, родное, да, замечу, что иногда,
когда трогаешься, то вибрации идут. Но я как бы адаптивный человек, я под все это подстроился, меня это не напрягает, менять ничего я не собираюсь. По гарантии навряд ли вам что поменяют, а если и поменяют, то поменяют прям ровно на такой же диск. Повторюсь, проблема прям с новья, вот как только я купил машину, все так и было, как говорится. Вот, ребят, не переживайте, с этим, именно с этим моментом все в порядке. Либо меняйте на нормальный диск, либо не лезьте туда, успокойтесь. Это Лада Веста, где-то что-то, как всегда, будет. Еще раз всем удачи на дорогах и пока.